Рассказывай. рассказывайте. Ничего. Владик, рассказывай стихотворение, которое вы учили. Ридный... так ты встанешь, так ты камеру, давай. Ридный край, Украина, Ридный край, Поле, речка, Синий гай, Любовь, лю, Любовь, Цекавая и Великая, Ой, забыл, где Наташа твой сказал. Это mm. другое, это Наташа стихотворение. Кто хлюба, житый, что там у Клюба жит и что-то, да, там? Нет, mm. сейчас. Uh... Давай, давай. Наташа, ну, меня даже если не вспомнит, как так. край, Украина, ридный край, поле, речка, синий гай. Любовь цикавый и великий, Да. Может, что-то как-то в Украине, что Житы что-то? Жирано, я и ты. Ну, как-то так, да? В общем, про Украину. в общем, мы поняли. Молодец. Ну, ты повторишь я... еще вечером, и завтра учительница хорошо расскажет, правда? Я теперь мама. Наташа. А ты, Наташа, про квочку расскажи. Кочку, квочка, квочка, квочка. Кочка, воды, витачок, колу, витачок. Умница. Вот, молодец. Ну что, замолчала, да? Я тоже могу кочку рассказать. А ну Анну водить давай. Сюда, смотри, давай. Вот колокелочка, вот деточок, колокелочок. Умница. А это парахуй до десяты. Я? Да. Один. Один. Давайте, давайте Один. давайте. Один, один правильно. оды Один. Один. Один, правильно, вместе. Два, три, четыре, четыре, пять, шесть. Шесть. Десять. Умница. Молодцы.